Іде сумлінно і чесно, іде своєю скромною літературною стежкою, і в цьому вимірі її буденне життя, праця заради хліба і творча праця, невіддільні одна від одної. І там, і там Світлана Поліщук Залаєва дарує людям добро, дарує щирі почуття і бажає миру, тепла і затишку на сонячній, хлібно щедрій і прекрасній українській землі. Так писал в передмовье до книги поэтессы Светланы Полищук-Залаевые «Вечный теплый свет души» Ведомый письменник Сергей Лукович Носань. Ты в школьном платьице стоишь и ждешь мальчишку озорного. Когда подходит, не глядишь, как будто ты ждала другого. Коснешься, будто ненароком, его мальчишеской руки когда идешь после уроков, и вспышка розовой щеки, и взгляд из-под ресниц мгновенный, и клена лист обыкновенный, как гость из сказки на ладошке, и теплый свет в его окошке, и сердце сладкое биение, неизъяснимое пока, и беспричинное смущение, когда его издалека увидишь вдруг, и вновь рука его нечаянно коснулась, и в ног щекам прихлынет кровь, знай, девочка, в тебе проснулась святая первая любовь. Ну дальше, оно дальше, но я другое теперь. Ура, ура, звени звонок. Ура, закончился урок. Теперь каникулы у нас. Прощаем так надоевший класс. В тетради брошены, портфель. Ура, свободным мы теперь. Привет, мультяшки, река и лес и сад и облака. Вот, наконец, со школьный бал. Последний раз мы входим в зал. Последний танец и рассвет. Свободен путь, преграды нет. Как медленно тянулось время. Пока росли, пока взрослели. Но время странный парадокс. Вдруг без оглядки понеслось. Мы разлетелись кто куда. И шла событие череда, не связанных со школой, печальных и веселых. Вот уж морщиночки, морщиночки у глаз, идут детишки в первый класс, а вот и их детишки читают в школе книжки. И очень странно, время вспять, хотим мы повернуть опять, чтоб годы школьные вернуть и юности сказать. Побудь, побудь ты с нами хоть часок, вернется школьный пусть урок где лица юные друзей, тепло и свет учителей. Мы лишь сейчас смогли понять, что им пришлось нам все отдать. Здоровье и любовь и сон, и низкий-низкий на поклон, им поклон за то, что выучили нас, за первый и последний класс, тем, кто покинул этот свет, кого уж с нами нынче нет, и тем, кто с нами все живет. Світлана Петрівна пройшла справжню школу життя, подолала шлях від робітниці до інженера. А будучи на пенсії, тривалий час працювала на Черкаській телерадіокомпанії. Її називали господаркою двору, з якою любов'ю висаджувала вона квіти. Подвір'я телерадіокомпанії нагадувало справжній ботанічний сад. Світлана Петрівна, ви були кілька років. Це скільки років ви були? Господарка цього двору? Сім років. Сім років. Скучаете за ним? Очень скучаю. Очень. этот дворик так люблю. Цветы, это все. Восхищаюсь и сейчас просто скучаю. Иногда прихожу, но что, просто обхожу вокруг и все. Смотрю, как там мои розы привелись. Вот. И с той стороны, с той рассматриваю дворик. Очень нравится. Очень скучаю по коллективу. По всему скучаю очень. Вам подобается цей дверь наш? Да. Вот вы знаете... И ваш. Да, вы знаете, вот я сейчас говорила с Вместо меня эта женщина, я с ней говорила, я все обошла. Валентина тяжелая. Валентина, да. И сказала, какая вы умничка. У меня таких цветов не было. У нее много цветов, намного больше. У нее красивее. Вы а, распочинали, она да, продолжила начал, вашу да, справу. я посадила несколько, а она уже прям, ну ну просто в хорошие руки, как дитя, я, я ей отдала. Я тоже дивуюсь. я говорю, да. как пощастило этому дворику да, нашему. Да, да, очень скучаю, очень. Народилася Світлана Петрівна Поліщук залаєва 9 листопада 1939 року у Запоріжжі. Батько росіянин, мама українка, обидві мови і російська і українська стали для неї рідними. Вбирала красу природи. Звертала увагу на те, чого не помічали інші, особливі спогади, зимова тайга. Так. Саме там, серед мужніх людей, і формувався її характер, там і з'явилися перші віршовані рядки. У вас є така віддушина вірші? Да, у мене є. Я радуюсь. Я пишу, навіть зараз пишу. Що ви написали останнім часом? Последній раз я написала о літаючих тарілках. Ну, это тема, так сказать, Космичная. космическая. Да, потом, ну, часто читаю свое старое стихотворение «Молох». Этот «Молох» я написала в 98-м году, «Молох». Как смотрела в воду, и я именно, я так люблю землю, так люблю природу, просто обожаю. И, и честно говоря, меня это по жизни держит, вот эта, эта любовь можно сказать, даже может быть ненормальная любовь. Может быть, это что-то неестественное. Но так как я была, вот я все время говорила, что тайга, дом, да, вот красивый, да, то получалось впечатление, особенно когда прочла о собаке, я же там писала, что о полозьях там едет телега, но на самом деле это город Гремячинск, это шикарный, хороший город. Ну, просто на крайне города С Сколько лет вы жили в Тайси? С 49 по 54. В 54 мы уже были в Москве. Чи ехали в Москву, а потом уже э, стали жить в этом самом, в Запорожье. Я лишь роки два жила в Тайзе, но на все жизнь с погодом да, да меня да, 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 Это, это неописуемая красота. красоты, красоты. И э, навіть ведь... снится она мне. Правда, и чому мне тоже. Почему зимовая? А то... вам яка? Зимняя. А Зимняя. Особенно... Так? Особенно, это особливо. Да, особенно когда мы уезжали, когда мы уезжали, и вот эта луна за нами бежала, и вот эти сосны стояли у... прямо усыпаны этим снегом, и серебрились, это, это было что-то. Я замирала от большой любви, просто тем более я все это испытала в таком возрасте, когда все впитываешь. У меня почерк страшный, так как я плохо вижу. Все, я никому не говорила. Напишу и скомка. Не Пушкин. Я очень любила Пушкина. Байрона, Пушкина тогда еще. Тогда мне учительница в первом классе я очень хорошо читала. И выразительно читала. И мне учительница дарила книги. Вот это Байрелла она мне подарила. Потом она мне подарила, чтобы я читала в первом классе. Потом она мне дала «Дети горчичного рая». Вот. Вообще много. И вот с тех пор я как бы стала книжной червь. И целый час И... намагаетесь читать? Да. Одно время, когда у вас работала, я не читала, потому что я же слепла чуть-чуть, подослепла. Потом сделали мне операцию, я стала видеть, но, ну, правда, только одним я вижу. Так я не віжу. І вот из-за этого я иногда, как говорится, иду як каждую в країну на впомоць на і нада буває. По хопцям записувала свої поетичні твори, а було і так, що жмакала папір, вигадала свої вірші, бо так хотілося писати як Пушкін. Високу планку не завжди вдавалося подолати, але вже не писати вона не могла. Як кожна дівчина, Світлана мріяла про кохання, ці мрії виливалися на папір, а доля готувала їй зустріч одно на все життя. Ця любов допомогла не раз вистояти, пережити екстремальні ситуації. Вона була вагітна. На гумовому човні запливла з чоловіком до середини Дніпра, і сталося непередбачуване. Човен було пошкоджено, надія лише на себе пливли обоє до берега. Ніякої паніки. Отак на бистрині і проявилися характери, сила волі до життя перемогла. Час від часу згадую цей випадок. А скільки років минуло відтоді? Дуже хвилюючи, коли я вас бачу з Анатолієм Миколаєвичем, разом ідете, допомагаєте один одному. І ви погано бачите, і він ледве бачить, але ви наскільки така пара чудова. Скільки ви разом прожили? 50 років. Як відсвяткували золоте весілля? Ви знаєте, дуже своєобразно. Я начну с того, что когда я выходила замуж своеобразно, не было ни белого платья, ни колец, ничего не было. Я в общежитии, он с армией, нигде ничего. Сразу ушли на квартиру, не за что. И мы, нам свадьбу сыграли наши друзья. У нас было друзей, наверное, человек 15. С его улицы, с которыми он рос, у меня было много девчонок. Где было, де было веселье ваше? Было ресторан Черкасы, мы уже пришли домой. После Спорти. того, как, да, как расписались, пришли домой, начали уже дремать легли. Когда стук в дверь, тарабань открывается, вся эта компания заходит. Мы вас приглашаем на вашу свадьбу. И мы пошли в этот ресторан. А это так оригинально. Да, было. Оригинально. Я одела школьное платье с белым воротничком. Представляете? Вот оно мне очень нравилось. Так оно по фигурке хорошо лежало. Сколько вам руки это не было? 22. Но ну, это платье так я его хранила, хранила, потом достала наконец-то. Ну, белый воротничок. Белого платья же нет. А и так 50 руки в разум. 50. И золото веселье. Да. Як появиться? Тоже своеобразно. Муж сказал: знаешь что? У нас пятый этаж. Три маленьких комнатки. Две семьи там живем. Где? Кого собирать? Хотя 15 человек семьи уже. Те, те поехали в командирку, те на море, те куда, те, что. Да, не стали мы их беспокоить даже. Мы потихонечку, мы их не особо-то и афишировали, свои 50-летия. Дату нашу, не особо офицера. И вот он проснулся и говорит: Света, я тебе подарок делаю. Я говорю, какой? Угу. Шашлыков хочешь? Я говорю, конечно, он знает, что я люблю шашлыки. Конечно. Ну тогда собирайся идем. Шашлыки, бабочки. Я говорю, ты бабочек возьмешь. Он говорит, бабочки в зоопарке. Я тебе подарую. И вас в зоопарке. Да, зоопарк. На ваше золотое вы Да, нас на, на самое золотое. Но самое интересное совпадение. Вот мы 50-летние, да, прожили 50 лет, мы сидели. Довольно-таки скромно. Я была счастлива, не могла глаз, глаз от него отвести, а он от меня. Вот так нам было счастливо. А ее полюбила, да речи, с первого погляду. Я он вас. Вы знаете что? Я верю в то, что есть судьба. Я вот на него только Он очень красивый был. Он на заводе был самый красивый. И у меня навстречу пался высокий, красивый парень. А у меня, вы знаете, интуиция, я скорпион. Они вы были инженер на заводе? Нет, я была работушица. Работушица. Это потом да. вы стали инженером? Это потом я выучилась двумя детками в институтах, в университетах, в техникумах. Все это я училась вместе мы учились. А и человек то Диким в институте, был... а он был бетонщика. И, и мы вот так. Ради а потом таки... он стал главным инженером, сначала бригадиром, потом рост, да, и все такой рост прошел. И потом он стал инженером главным. Вот так мы с ним прожили жизнь, добиваясь всего лучшего в жизни своим, своим трудом и своей учебой. Детей воспитали, они плохие. А сколько деток? Двое, сыновей. Один радиоэлектроник, другой моряк. Ой. А моряк? А да моряк, за моряк с моряком интересно получилось. Очень интересно. Мы так и знали, что он будет моряком. Я его ожидала, шесть месяцев было у меня беременности, и мы с ним тонули с мужем. Но я очень хорошо плаваю, я когда-то в секции была, я хорошо плаваю. Нас спасло. Лопнула лодка резиновая посредине Днепра, за мостом. А когда на воде, ты уже ни того берега, ни того не видно. Понимаете, мы даже не знали, в какой не сторону. было за что Не уже. было за что А человек по Ану плавает? Нет, он хорошо плавает. Хорошо И плавает. нас это спасло. Нас и вы вы вдвох? Мы вдвоем плыли, плыли, плыли. плыли. И вы были на месяц? Я была, да, шесть месяцев. Да. И вы разумели, ось будет Это моряк. будет моряк, так и получилось. Не было никакой роспачу? Вы вдвох, вы одна одного поддерживали. Нет, мы, поддерживали друг друга, подталкивали. Это очень страшно. Это Я страшно. знаю, что это да. Она себе пережила. Про что вы тогда думали? Друг о друге думали. Я оглянулась, я вообще-то, да, не, я так как я устаю, когда медленно плыву, знаете, спортсмены, они когда медленно плавают, особенно вот эти, которые стометровочки, там все, они быстрым, быстро выжимаются. Я проплыла там какой-то, и я уже все, я не могу. А он медленно плывет. И я быстрее его проплыла, оглядываюсь, а его нет. Это же нужно так а он, да. А он чего он мерил дно, скорость. Чем можно стать? Можно ли? И самое главное, он говорит, Света, там на, на камне держи, там мель дальше. А получилось, он ошибся. Наоборот, там выгребли все, и мы до самых камней плыли. Земснаряд рядом. Да, земснаряд. И мы до этих камней плыли. Сколько Когда... вы проплыли? Какая відстань была? Ну, не вы, не один раз міряли? Берега не было видно. Берега не было видно. И, и выплыли. Выплыли. У нас все связано так с тобой. Так что вы тогда уже не могли расстаться? Никогда? Нет. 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 У нас с ним вообще интересная жизнь была. Просто божественно интересная. Божественно интересная. Столько случаев было. Я, например, научилась сдерживать свои эмоции. Какие? Вот если мне что-то хочется, а мы же лишь бедного. Это уже эмоциональные люди. Да. Да. И стримовать эмоции дуже На да. а, Навчим вас. А, ну, нет, и сама научилась. Вот когда зайду в магазин, так глаза раскрою, тогда шпилечки были, тогда платится были, одеться ж хочется, молодые, красивые. И я подхожу и так ахую по первым временам. И он бедненький. Увидев, на что я усымила взгляд, да, идет грузить ночью вагоны. Вы Но знали, Да, я потом случайно узнала. И с тех пор я так захожу в магазин, глаза вот так вниз, и даже смотрю, если он в другую сторону, туда смотрю, то понравилось. А тебе понравилось или нет, не понравилось? Мне это не нравится. так я отучилась от женских вот этих привычках как мне купить, ах мне дайте, ах мне Нет, никогда. Скрывала желание, скрывала, да. У них чимало спільних інтересів, хоч сам і не писав вірші, але з якою гордістю слухав щойно написані дружиною рядки. А ще обоє були затятими рибалками, а з ними, як завжди, трапляються неймовірно цікаві історії. Ну, перше наше впечатлення було і у мене і у нього. Ми поїхали на рибалку, ще еще только встречались. И поехали на дамбу сюда, Черкас, на Черкасскую дамбу. Я легла, чтобы позагорать, а он, значит, спин. И говорит, Света, посмотри, какая щука. Я бегу, смотрю, такая щука огромная. И потом он только оглянулся, смотри, радости ж моря. А она взяла эта щука, махнула нам хвостиком, брюхом белым перевернулась и ушла. Я так расстроилась, так расстроилась. Едем троллейбусом, а он чудной был такой и видишь, а я сердито. Свет, а Свет, я говорю, ну что такое? А щука какая хорошая была. А, брюха брюхо какое белое, а спинка какая зеленая. Опять едем, едем. Свет, я уже такой, а щука какая хорошая. И что бы ты не сказала ему? Ты что? Он говорит, ты чего, щуку пожалела? Или тебе хочется рыбки? Поехали, купили. Азарт, азарт же. Азарт, азарт. А потом пошли же на чашечку тоже. Здесь же тоже в Черкасах чашечка же есть. Мы пошли с ним на рыбалку. Как раз не карасики, а я ж взяла зонтик, шляпку, книжечку почитать. Я еще не была заядлым рыбаком. Еще так только-только начиналось все это мое. Сижу на веточке, там же деревья низкие и ушки. Но все-таки это. А туда дорожка протоптана, но уже тут подо мной уже водичка. И надо пройти метров 10 через камыши. И он, значит, и вдруг трескается, это, трещит эта ветка. Трещ... Дождичек пошел. Я вот так успела ухватиться, как обезьяна. Вешу кричу Толенька, спасай. Он говорит, перестань, у меня клюет. Вот так. Я говорю, Толенька, выручай. Подожди, у меня клюет. И сколько вы так высели? Пока карасика не поймал, который клювал. Поймал, поймал. Ну, карася легко ловить. Он увидел, что идет поплавочек, прилег. И все, и сразу Вообще у нас жизнь была как один день. Она была такая интересно. Кажется, у нас еще и продолжается это да. Я своего мужа приняла не только его одного, а с его друзьями. Он познакомился со мной, меня познакомил с этими 12 друзьями, ребятами, которые жили в центре, с которыми он дружил до армии. И мы вот с этими друзьями дружили до конца, вот до сих пор дружим. Осталось только двое друзей. Друзья, они много означают для родины Светланы Петровны. Справжня дружба то рідкість обом пощастило, бо в людях вбачають найкращі якості, бо вміють і зрозуміти, і прощати. А світ не завжди буває привітним. Не так давно сталася подія, яка сколихнула спокій родини. Та да, саме головне – розуміти і вміти прощати. А бувало так, що ви прощали. Да, і да, багато разів. А оці випадки можете згадати. Да, но только вот да вот недавно последний случай могу сказать. Да. Последний случай, но он не связан с мужем, он связан с людьми, с людьми, которые меня сильно-сильно обидели. А в жизни бывают в прикривании. Да, три, я даже не ожидала. Причем я не ожидала и так мне... осталось. Нет, я не буду говорить, потому что как бы сильно тяжело мне это говорить. Ну, нам приписали чужого чуже те, що ми не делали. Я вам вірю, ви не робили це. Не... Ну як вже, же ми можемо зробити? А відбулося ось що. Хтось із мешканців багатоповерхівки очевидне нароком впустив пляшку, і вона упала неподалік від перехожого. У цьому безпідставно було звинувачено Світлану Петрівну. Але ж, кто ви нас насправді? На це питання Светлана Петрівна шукала відповідь. Мне захотелось узнать, кто бросил. Если мы не а вы пихали по квартирам. Да, по квартирам. Первую позвонила, нет никого. Вторую позвонила, нет никого. И осталась одна квартира, в которую я позвонила. Я в нее позвонила и увидела, что там я плохо знаю, кто на каком этаже живет. И увидела, что там живет человек, которого мы просто обожали с мужем. Он такой мужественный, такой сильный человек. Де й сили взялися, бігала від квартири до квартири. Ніхто не відгукнувся неї дзвінки. Нарешті двері відчинив чоловік, якому і розповіла Світлана Петрівна про те, що сталося, про те, що шукає вона винного, вислухав її, а потім почула звинувачення на свою адресу. Такого душевного болю Світлана Петрівна ще не знала. Я не стала обвінять, але ум'я мене щось возникло. Якщо не ми, то хто? Світлана Петрівна, колись в юності я читала вірша людина, яка тримає квіти, поганого зробити не може. Не. Отак і ви, людина, яка пише такі вірші, як ви, я впевнена, ніколи нічого поганого зробити не може. Навпаки, навпаки, такі гарні вірші ви пишете. Давайте перейдемо до них. Давайте. А що залишилося? Одне писати вірші. Вони її рятівники. Як жаль, що так произошло, Як жаль, що все так вийшло, що сонце ясне зайшло. что тучи надо мной сгустились. Булыжник слов поганных, лживых мне прямо в душу запустили. Здоровье, сон, сна меня лишили. Добро лишь мне стыда хватило невинного. А говорить я не могу им то простить. Все-таки прощать нужно. Я думаю, я... когда нибудь настанет час. Да, надо время, надо время пережить это. Время пережить, чтобы простить людей. Я за себя я уже простила. Но и по неволе получился бумеранг. То есть я зашла и свою боль высказала, потому что уж очень сильная боль была. Я такого стресса за всю жизнь не испытывала. У меня и дети болели, у меня все. Но такого я не испытывала. Или годы сказываются. Или я не знаю что. Или мы стали более обнаженные. Старики, они же обнаженные. Радость у детях, у внуках, правнуках. Радость у родыни. Лунный свет серебрит, поцелуем снега. И навстречу ему простирает тайга. Безграничную ширь, бесконечную даль. Набросав на себя белоснежную шарь. Подарила ему блеск киловых вершин, Нежность белых берез, трепет робких осин, Словно в сказочном сне, вся в пушистом снегу, Лунный свет в вишине льет любовь на тайгу. И от этой любви вся искрится она, И ночная ее стережет тишина. Ветер, ты не шуми, и ветвей не ломай, Их прекрасной любви ты, мороз, не мешай. Если свету к тайге помешает прийти, перекроет вдруг мгла все дороги, пути, не искрится тайга, загрустит вдруг она, и стоит в тишине и мрачна, и темна. Луч пробейся сквозь тьму, поцелуй, подари, и разбей тишину ярким светом любви. Пусть сверкает в красе, пусть улыбку дарит, пусть в пушистой косе снежный яхон горит. Цеписали вы заявы, загадывали тот его. Да. Сколько років не были уже в Тайзі? Я в России вообще не была. Очень долго, 55 лет не была в России. Хочется поехать, как бы такая была диво. Хочется и снится, и Но у меня нет возможности поехать. У меня там все родичі, все поумирали, все умерли, никого нет. Так что я, я себя считаю сиротой ни отца, ни мамы, ни сестренок. две сестры были. уже да. вам не такие малороки, да. всё Вы чувствуете, что пока мама жива, пока ты и детина. Вы знаете, чем дальше, тем больнее потери эти, тем больнее. закрываю глаза, вспоминаю детство, вспоминаю девочек своих, вспоминаю отца, маму. больно сердцу. и я каждый. Раз, я думаю... может, это вообще вы такая эмоциональная, или так усилиют. нет, так, наверное, у всех. я думаю, так у всех, у всех. А почему ж не в життя, когда люди не постей, но боляче? В красоте. Вот я считаю, что меня Бог не обидел. Он есть, конечно, и Он меня не обидел, Он меня вознаградил за все. В то время, когда люди радовались коврам, золоту там, вот этому благополучию, да, в то время я восхищалась. Я все время любовалась. Листочек возьму в руки вот так. И с ним говорю осеннее это травку возьму. Это я разговариваю с природой, это, это моя жизнь. Когда погаснет для меня последний луч земного дива, знай, друг, что искорка огня всегда в душе моей бродила. Сквозь нафиг накип суеты земной, пробив усталость дней чугунную. Краса земли склонялась надо мной, когда я вслушалась в лунную. То тишь полей, то гладь озер, багрянцы летнего заката, а то шальное эхо гор и гроз весенний раскаты, то ивы дивная коса, То проси небо с журавлями, и все ж земная ты краса, Тебя не выразить словами, как описать твои снега, когда под лунными лучами, сверкая серебром, тайга покоя с вековом молчании. Как рассказать о тишине и о зиме, и о весне? О, красота, живи во мне, живи в молчании и в звучании. Вся в лунной воплотилась ты и родила во мне мечты. Вот музыка звучит, поет, в тяжелый час мне помогая. Меня не станет и умрет во мне. Моя краса земли живая. Это для меня живое существо. Да ваш человек понимает ваши вирши. Очень. Же. Что он про них говорит? Очень. Ему они очень нравятся. Очень. И первый, первый, кто, кто, кому я читаю стихи, это ему. Чи вдалося життя? А зависно, что так. У внуков все очень замечательно. Все замечательно. Значит, у меня, это, у меня трое правнуков, так? А, а внучатки. Один женатый, Сашенька, кончил мореходку киевскую, высшую. значит, невесточка тоже вместе с ним училась. За, кстати, западеночка, заряночка. Очень хорошая девочка, просто славненький ребенок, просто замечательный. Они родили Димочку. димочки второй годик. Теперь Леночка, это Эдика, Эдика, дочка Лена и сестра Сашина. Она родила Владочку. Очень хорошая девочка, умничка, четыре годика Владочки. Теперь у Андрюши, это у младшенького, от первого брака Яночка. Яночка. Ей 22 года. Она вышла замуж. Умничка, красавица. Ну, вы же видели, какая она. Вот. И теперь а еще же у меня девочка, которая наследует мою натуру. Лизочка. Лизочка – это от второй жены Андрюши. Вот, Спокійна, хороша, рассудительная і пишет стихи. Такі стихи, що один стих она написала. Передалось, Передалось да. да. З нами була поетеса Світлана Поліщук-Залаєва, яка молода душею, яка у всьому бачить красу, а прикрощі вміє переплавити у такі чудові вірші, які обов'язково породжують доброту, любов. і... Дуже приятно, что вы пришли сюды до нас. На несколько років мы вас кликали сюды. И еще вы скажете, как вы себя тут почуваєте? Я скажу, что я себя чувствую, ну как дома, как дома. Мне даже хочется прийти себя на работу сюда, но сил уже нет, уже нет сил уже, я не смогу. Приходите до нас у гости, вы тут завжди бажана людина.